Я помню чудное мгновенье. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Я вас любил, любовь еще, быть может, в моей душе угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безумно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, как дай вам Бог любимой быть другим. В минуты музыки печальной я представляю желтый плес и голос женщины прощальной и шум порывистых берез. И первый снег под небом серым среди погаснувших полей, и путь без солнца, пусть без веры, гонимым снегом журавлей. Давно душа блуждать устала в былой любви, в былом хмелю. Давно понять пора настала, что слишком призраки люблю. Но все равно в жилищах зыбких попробуй их останови. Перекликаясь, плачут скрипки о желтом плесе, о любви. И все равно под небом низким я вижу явственно до слез и желтый плес, и голос близких, и шум порывистых берез. Как будто вечен час прощальный, как будто время ни при чем, в минуты музыки печальной. Не говорите ни о чем. Светлеет грусть, когда цветут цветы, когда брожу я многоцветным лугом один или с хорошим давним другом, который сам не терпит суеты. За нами шум и пыльные хвосты. Все улеглось, одно осталось ясно, что мир устроен грозно и ужасно, что легче там, где поле и цветы. Остановлюсь я в медленном пути, смотрю, как день, играя, расцветает, но даже здесь чего-то не хватает, не достает того, что не найти. Как не найти погаснувшей звезды, как никогда бродя цветущей степью меж белых листьев и поблекших стеблях, мне не найти зеленые цветы. Звезда полей во мгле заледенелой остановилась, глядя в полынью, и на часах 12 прозвенело, и сон окутал родину мою. Звезда полей, в минуты потрясений я вспоминал, как тихо за холмом она горит над золотом осенним, она горит над зимним серебром. Звезда полей горит, не угасая, для всех тревожных жителей земли,
своим лучом, приветливо касаясь всех городов, угаснувших вдали. Но только здесь, во мгле заледенелой, она восходит ярче и полней, и счастлив я, пока на свете белом горит, горит звезда моих полей.